Вот такой получился у нас классный, красивый, большой каминчик с порталом метр на метр. То есть полноценно можно сидеть и любоваться огнем. Такая у нас красота получилась. Сейчас свет выключу, покажу, как без света. А вот так вот, без света. Приглушенный свет. Все равно классно. Вот так вот сел и любуешься.